Всем привет! Сегодня мы будем менять подшипник передней ступицы. Вот оригинальный номер по Моторкрафту. Как она выглядит. Это датчик АБС и провода к нему. Вот ступица новая, оригинальная. Точнее, подшипник ступицы. Для того, чтобы начать замену, нам надо будет вывесить машину, передний мост. Сейчас я покажу. Вот ставим передний мост на стоечке, вывешиваем колеса. Для чего это делается? Потому что нам придется поворачивать ступицу вправо-влево, чтобы все открутить. Так, что нам понадобится в качестве инструмента? Нам понадобится ударный гайковерт, маленькая средняя трещотка, силовые трещотки 2 штуки, шестигранник на 5, 2 удлинителя, короткая и длинная голова на 21 ударные. И в принципе все, домкрат. Возможно, понадобятся клещи, чтобы выкрутить вот эти вот шпильки со старой ступицы. Снимаем колпак. Берем короткую голову на 21. Вставляем вот так удлинитель и откручиваем. Следующим этапом откручиваем вот эту крышку и вынимаем сюда. Так, это откручивается 25-м торксом. Крышка эта должна просто стянуться. Вы просто стягиваете от себя. Потом вам понадобится, ну вот тут порвалось, надо будет новое кольцо, соответственно, уплотнительное. Там стоит кольцо, для него нужен съемник. Съемники для колец есть двух типов. Есть, которые сжимаются при нажатии, а есть, которые разжимаются. Здесь нужен вот такой. Нажимаем, фиксируем и вынимаем кольцо. Вот сюда. Кольцо. Будем откручивать суппорт. Здесь гайка на 16. Откидываете суппорт. Сама скоба суппорта 4 гайки на 21. Здесь надо будет трещотку с усилителем, так как достаточно большой момент затяжки. Кроме этого, перед этим, если вы будете оставлять колодки, этот диск, то необходимо колодки свести. Поворачиваете ступицу, вкручиваете болты, берете отвертку, сводите немного колодки, чтобы суппорт можно было снять. Снимаете суппорт, откладываете его в сторонку. Подвешивать его не обязательно. Если уже шланг не выдержит то, что вы его подвесили, ну, значит, такой шланг вам не нужен. Берете усиленный вороток, отпускаете болты, потому что их реально может не взять никакой гайковерт. Откручиваете болты. Тормозной диск может не пойти, его надо будет сначала обстучать отокаленно, чтобы он начал ходить. Потом его снимаете, откручиваете вот здесь вот датчик АБС. Вот здесь вот как раз вам нужен будет шестигранник на 5. Аккуратненько поддеваете его отверточкой. Все, освободите. Вот шпильки, вот я на них свечу. С обратной стороны там на них накручены гайки. Вот они. То есть откручиваете эти 4 гайки, подшипник должен вынуться. Предварительно, желательно, конечно, попшикать ВДшечкой. У них усилие затяжки уже не такое большое. Поворачиваем цепку. Возможно, придется пару раз тюхнуть молотком, а может быть нормально пойдет.
Оп. Все, сняли. Сейчас выкрутим шпильки, переставим на новый элемент и будем внедрять назад. Вот у нас здесь. Надо смазать ВДшкой вот тут. Подождать какое-то определенное время. Так, забыл снять, как шпильки выкручивать. Уже 3 открутил. Берете гайки, которые тут стояли, закручиваете, но не до конца, чтобы она туда не нарезала резьбу нечаянно. Ставите вторую наверх, держите ключом друг об дружку, эти гайки. Все. Потом ложите на бок, берете ключ и откручиваете шпильку. Все, шпилька у вас пошла. Шпилечку выкручиваете. Все, и шпилечка у вас. Все, шпилечки перекручиваем в туз. Так, шпилечки мы выкрутили. Как их выкрутить? Быстро и без проблем при помощи ударного инструмента. Потом ставим шпильки на фиксатор резьбы. Берем клещи, доворачиваем. Усилия здесь большое не надо, потому что они реально очень легко открутились. Для особых энтузиастов по такой же схеме, как я их откручивал, можно их и докрутить. Все, шпилечки прикрутили. Датчик АБС мы оставим старый, потому что зачем нам менять хорошее на новое. Так, тут плоскость я почистил. Тут тоже все чисто. Можно немножко смазать маслицем. Чтобы лучше заходило. Опа! Все, село как родное. Вообще по регламенту здесь должны использоваться новые гайки, новые шпильки. Не знаю, американцы богатые, а мы люди бедные. И это надо посадить тоже на фиксатор резьбы. Поворачиваем сначала в одну сторону. Контрольный. Сначала ставим диск тормозной, потом ставим скобу. Сюда болты тоже садим на клеевой герметик. Надеваем суппорт. Болты суппорта тоже садим на фиксатор. Усилия здесь большой не надо. Гайковерт ставим на единичку. Теперь ставим кольцо на место. У него видно, какая сторона была рабочая, оно там терлось. Ставите точно так же. Вот тут терлась эта сторона, ставим ее. Вам понадобится отвертка, чтобы подпихнуть кольцо. Ну, короче, потренируйтесь, получится. Опа! Все, кольцо стоит на месте. Сейчас покажу, как оно выглядит. Вот кольцо, оно стоит на месте сейчас. Вот. Видно его, кто захочет увеличить. Вставили кольцо перед этим. Сейчас вставляем локер. Он может туго пойти, но обычно заходит нормально. Прикручиваем его назад. Напоминаю, торкс на 25 тут. Ставим на место
Так. Опа. Берем опять назад короткую голову на 21 и ударный инструмент. Поставим колесо на место. Снимаем машину с домкратов, подставок, тестируем.